Я готов. Ну вот там вот. Опять? Я наступил на прибрежное бревно, и оно сломалось и грохнуло с таким шумом, как будто слон упал в воду. Однако рыба все равно повелась и взяла. Ну, как четко получился кадр, ты так нашумел, блин. Я так шуманул, блин. Давай я тебя сфоткаю. Так что есть над чем задуматься всем скептикам, которые думают, что форель боится шума.